Я люблю котов. Они мне как дети. Но настоящие хозяева в этом доме они, а я просто живу с ними. Я бы назвал свой дом райским уголком для котов. Если бы не шерсть, которая повсюду. Но с пылесосом Jet я избавляюсь от нее без усилий. Почистить диван, ковер или пол? Легко. Котам это нравится. А мне, когда мой дом такой же чистый, как и любовь к ним. Мощная забота о чистоте с пылесосом Jet. Новый Jet 60 уже в продаже. Samsung.